Я только недавно проснулся, сегодня по будильнику встал, будильник звонит, я такой лежу, такой да-да-да, так нажимаю, типа, отложить будильник. Только глаза закрываю, опять будильник звонит. В смысле? Должно пройти там сколько-то, 10 минут или сколько-то. Я такой, да. Опять нажимаю вот так вот, отложить. Такой, только нажимаю отложить, такой глаза закрываю. И опять звонит. Как так вообще? Я не понимаю. Вот, нет бы ночью так засыпалось, глаза закрыл, сразу уснул.